Душа сегодня больше было борьбы на поле или игры, как ты считаешь? Ну, я думаю, что была и борьба, и игра. Поле было очень тяжело. тогда. да. Была и борьба, и игра тоже. А угу. когда ты уже понял, что сегодня точно не проиграли, было такое выгодное сегодня? Ну, было, да. Это раздевалка была, это видно, что настрой хороший дел сегодня. Сегодня была такая очень интересная тактическая схема, потому что у нас кадровые были такие проблемы перед матчем. Вот. Ты должен был весь матч играть чисто нападающего или как-то меняться с другими игроками? Ну, я был... Я... на фланг выходил? Ну, мы сказали, что это надо меняться позиции с Эриком, с Бабиром. Наверное, так сделали. Проблемы были, пропускали много игроки сегодня. Тогда тактика, думаю, все, что нам сказали, не исполнили сегодня. Теперь сейчас в Лавине легче играть в подыгрыши или на острие атаки забивать? Потому что ты сейчас лучше Я За меня самый лучший нападаешь, но без скажу, если надо на ворота Играли с да, играли пору Как ты считаешь, вот это сегодняшнее боевая ничья, она перестрепнет команду перед следующими? Ну, конечно, всегда. Это спасибо за болельщики. Это...